Итак, всем привет! Сегодня я делаю обзор своего компьютера на основе FX 8300 и GTX 1060 3GB. Вот компьютер уже включен, подсоединен к монитору, вот, и в розетку втыкнут. Розетка, вот там вот. Других компьютеров тут нет, сейчас мы будем его тестировать. Так, вот сейчас обойду. Один компьютер стоит, больше другого здесь компьютера никакого нет. Вот он, этот компьютер подключен к монитору. Вот так он выглядит. Такой вот корпус CyberPower PC. Внутри охлаждение на процессоре Zalman Optima. Большой кулер, тихий и производительный. Процессор градусов 45 будет греться максимум. Там блок питания 350 Вт. Sparkle. Два вентилятора, спереди на вдув, второй на выдув. И еще есть место вот сверху под два вентилятора или под водяное охлаждение. И, наверное, здесь еще можно один. И тут у меня нет передней планки. Такой корпус мне достался от предыдущего хозяина. Не знаю, где задел. Лотки под жесткий диск. Вот такой вот корпус. Теперь давайте перейдем к тестам производительности самого компьютера, видеокарты, процессора. Сейчас прогоним нашу 1060 3GB. Прогоним немножко фурмарком. Посмотрим температуру. Вот. Фурмарк крутится, видяха тоже там. Все так как. Мублик, вот график температуры, как поднимается. Сразу высоко. Термопасту он недавно менял на MX4 Arctic MX Cooling. Так, что у нас там? 37 кадров. Минимально 37, максимально 39. Температура 66 на данный момент. Охлаждение в этой версии видеокарты маленькое, поэтому чтобы получить оптимальной температуры, нужно завышать обороты немножко под 80% примерно. На 100% она шумно уже будет и смысла большого нет. А на 80-75 она тихо работает и оптимальной температуры показывает. Но в играх такой температуры не будет. Так, ладно. Ага, на 77. А что там по обороту? Сейчас MSI Afterburner посмотрим. Так, MSI Afterburner у нас. А что? 50% обороты. Так, а ну здесь что показывает? Fan, GPU Power, на 50%. На 50% видеокарту почти не слышно. Она не громче процесса, на вентилятор работает. Но правда температуры выше. Я обычно использую статические обороты, то есть процентов на 75-80. Получаю комфортный уровень звука и оптимальную температуру видеокарты. Да, она сейчас при 50% 80 градусов температура, но это стресс-тест, в играх таких температур не будет. Сейчас давайте с фурмарком пока все. Сейчас включим Cinebench R15. Видео я выложу на свой канал. Так, ага. Wi-Fi свисток выделывается.
Яркости немножко можно сделать больше, чтобы лучше было видно. Сейчас втыкну просто провод. Китайский Wi-Fi свисток не позволяет нормально интернетом пользоваться. Так, вот. Так, о. Так, смотрим CPU. Cinebench R15 компьютер. Так, мониторинг. Afterburner. Так. Температура ГП, да. Так, загрузка. Так, температура ЦП. Вот. Сейчас во время теста я буду показывать, как поднимается температура. Загрузка процессора на 100% на все ядра погнала, так как Cinebench задействует на полную мощь ядер. Температура только 25 градусов. Возможно, до 30 поднимется и все. Вот такой вот примерно уровень шума сейчас в тесте. Так, у нас там 26 градусов и тест закончился. Вот количество баллов. 520 баллов дает. Ну, это в стоке. Если разогнать, будет, конечно, веселее. Можно до 600 догнать. Так, давайте еще покажу фурмарк на 100%. Или давайте сразу игру уже. Смысл фурмарки, мы же постоянно не будем ее жарить в фурмарке только. Давайте я сейчас Watch Dogs просто и поставлю 80% оборотов. Шум какой. С разгоном 150 по ядру и 400 по памяти. Сейчас попробуем. Так, нужна подставка.
Так, сейчас запускаем Watch Dogs, Need for Speed, Так как Watch Dogs один из таких самых тяжелых проектов для процов, для видях, он всех нагибает, то сейчас мы как раз и проверим, как моя система будет вести себя в Watch Dogs 2. Так, настройки. Видео ставим качество на высокое. Я в эту игру особо не играл, поэтому сохранялки нет. Вот так вот видяха на 80% шумит. И вся система. В игре Watch Dogs сейчас 5-10 минут поиграем. Я покажу графики Afterburner. Компьютер за эти деньги очень даже хороший, потому что за 9000 вы ничего путевого с магазина не соберете, максимум на каких-то пеньке 4560 двухъядерный 4-поточный, а FX 8-поточный видеокарту какую 1050 с магазина возьмете, все это на бюджетном этом. Корпус какой-то китайский будет, пластмассовый, который гнуться будет от одного прикосновения. А у меня тут хороший CyberPower PC корпус, ну, пускай там одной передней части нет, но придумать что-то можно. За такие деньги я продаю его, получается, себе немножко в убыток. Так как хочу перейти на новую платформу, на Ryzen 2600, поэтому хочу and I'm sick of getting harassed for it. All the more reason for a purge. We'll be watching. Try to keep up. By the way, we put this playlist together to set the mood. Hope you like it. Снимаю видео, короче, один раз. Если нынешним покупателям не понравится, буду просто демонстрировать всем остальным покупателям. Прикреплю ссылку к видео к этому. В описании к объявлению будет ссылка. Так, надо убить этого мужичка. Оп. Получай, негодяй. Так, погнали дальше. Наверное, раз 5 или 10 этот момент проходил. Ну, то есть, реально работает. Так, началось. Все было так хорошо. Ай-яй-яй. Так, давайте посмотрим, что у нас показывает ядра. Загрузка процессора была на 100%. Вот мы видим все. Так, проценты. Разгрузился на 100%. Так, температура была 25 градусов. Так, по видеокарте скорость вентилятора 80% и температура доходила до
66-68. То есть 70 градусов это потолок, и у нас еще 20% запаса по вентиляторам. Ну вот такие вот графики. Так наша система работает. Давайте вот Need for Speed запущу. Ну, хотя не самый производительный, но там динамичные сцены, и можно... Блядь. Упала камера. Это уже просто немножко пройдено. Динамичные сцены позволят оценить, есть лаги на этом проце или тротлы какие-то на видеокарте на проце. То есть насколько система может справляться с динамическим игровым процессом. Вчера купил себе Мустанг такой. Тачка вообще наваливает огонь. Блин, надо становиться техноблогером. Делать летсплей и тесты видеокарт. Быть только майнером не особо. Так, настройки. Сейчас покажу настройки. Тут на ультра все стоит. Вот, включено все. Гамма коррекция, полное трение фар, тра-та-та. Все, короче, закручено на максимум. Гоночка с соперником. Сейчас его накажем по берегу. Это еще на хвосте прицепились. Нажал ручник вместо Всем машинам преследуются подозреваемые деятели. получается, сука. Просьба оказать содействие.
монитор, который вы видите на экране, тоже в НЦ продается. Могу продать компьютер с монитором в комплекте. Так, давайте посмотрим температуру и загрузку проца. Так. Ну, в этой игрухе проц грузится слабо. Тут процентов 20 всего. Так, видюха на 40% работает. Загрузка вообще слабенькая, короче. То есть для нее это вообще не нагрузка считается. Ну, вот такой вот тест компьютера FX8300, 8 ГБ DDR3 памяти в dual канале. Так, а CPU Z есть. И 1063 ГБ видеокарта. Вот CPU Z, давайте покажу еще. Память в двухканале, что работает на какой частоте. Вот память, двухканал ближе. Двухканал 1600 МГц, это без